Вот и лето прошло, а вместе с ним пролетели и 3 смены в детском оздоровительном лагере «Костер». В этом году здесь отдохнули 1199 детей. Не только из Тамбовской области, но и из других регионов нашей необъятной страны. Москва, Нижний Новгород, Воронеж, Липецк. Если в прошлом году по платным услугам у нас было реализовано только 4 путевки для москвичей, то в этом году у нас из регионов России отдохнуло 18 человек. То есть по сравнению с прошлым годом это говорит о том, что наш лагерь пользуется популярностью не только в Тамбовской области, но и в России. Такая популярность понятна. Лагерная жизнь богата различными мероприятиями. Каждая смена профильная. Третья, она же финальная, называлась «Каждая искорка вместе костер». В этом году мы все 3 смены были профильными. Первый профиль был на развитие лидерских качеств. Смена была. Мы использовали работу по образовательным блокам. Были введены дополнительные образовательные программы в лагере, которые реализовывали как сами воспитатели и вожатые, так и сторонние организации, которые приезжали к нам в лагерь с различными программами. Ребята получали не только досуговые какие-то умения, но и познавательные навыки. Последняя смена называлась «Каждая искорка вместе костер», потому что в этом году исполняется 55 лет территории «Костер», а в следующем году исполняется 80 лет территории «Лесной городок». Отдых пролетел незаметно в играх, творческих конкурсах и спортивных соревнованиях. Расставаться с лагерем ребятам жаль. Самым активным на закрытии вручают дипломы и благодарности. Сестры Гавриковы и Арина Трапезникова из Тамбова. Здесь они нашли много подруг и энергично провели свои каникулы. Есть немножко слез. Здесь очень хорошо, весело. И много мероприятий. Мне тут очень понравилось. Тут вроде все хорошо. Даже кормят хорошо. Я здесь 2 смены, мне тут очень нравится, 3-й год подряд. Свежий воздух хороший, отдохнуть можно. Времени свободного почти нету, и мне это нравится, то, что каждый раз мероприятие. Почти весь лагерь друзья. Больше всего нравится этот лагерь, не хочу в какие-то другие ездить. Все хорошо здесь. Котовчанки Анастасия Кириллова и Виктория Меркулова – спортсменки и просто красавицы. В лагере каждый год повышают свое мастерство. Ежедневные тренировки баскетболисты совмещали с участием во всевозможных мероприятиях. Мы придумываем какие-то разные сценки. У нас бывают дистанции, которые мы бегаем, проходим их. Интересно тут. Дискотеки очень классные. Чемпион России, обладатель 1-го дана, каратист Валерий Соломатин, воспитанник клуба «Леон». 10 лет в спорте, 2-й год подряд, последний месяц лета проводит в лесном городке. В день по 3 тренировки. На свежем воздухе занятия проходят намного эффективнее. Конечно же, вдохновляет, помогает на тренировках. Тяжелые тренировки бывают. Свежий воздух дает глоток кислорода и новые силы. Утром пробежка, потом после завтрака тоже тренировка и после тихого часа тренировка. 3 тренировки. Насыщенная спортивная жизнь в лесном городке у представителей еще одного вида восточных единоборств. Воспитанники Федерации киокушинкай-карате вместе с тренером Денисом Зимариным на протяжении многих лет каникулы проводят под Котовском. Заряд энергии, который здесь получают ребята, помогает добиваться успешных результатов, уверен наставник. Каждый год сюда приезжаем, уже достаточно давно, много лет. Мы приезжали в Костер, теперь в лесной городок. И это является таким у нас знаковым событием, потому что именно эта база позволяет нам в наступающем году уже выступать успешно на соревнованиях благодаря тому опыту, тем тренировкам, которые мы здесь накапливаем, той силе, которую мы здесь накапливаем. Мы потом используем ее в течение года для того, чтобы, скажем так, в спорте высших достижений себя реализовывать. Спорт, искусство, образ жизни – все это киокушинкай. Впереди у каратистов новый сезон, который уже сейчас смело можно назвать победным. Звезды карате завтрашнего дня зажигаются в лесном городке, подчеркивает Денис Зимарин. Сейчас среди его воспитанников только тамбовчане. Но теперь, вдохновившись прекрасным отдыхом, наставник планирует открыть секцию киокушинкай и в Котовске. Замечательная смена, замечательный лагерь. Здесь с каждым годом все лучше и лучше. Сразу видны какие-то изменения в лучшую сторону. Прекрасный коллектив, прекрасное руководство.
Эту смену она пролетела у нас как один день. Очень много позитивных эмоций. И самое главное, что для чего мы здесь все спортсмены собираемся, это здоровье, это сила, это тот заряд, который мы потом будем использовать в этом году для спортивных достижений. В ближайшем будущем мы будем постараемся, чтобы в Котовске тоже была открыта секция Киокушинкай. Летний сезон в оздоровительном лагере завершился праздничным концертом. Все отдыхающие ребята смогли поучаствовать и показать полученные навыки. А костер на этом прощается, чтобы распахнуть свои двери вновь. До свидания, до новых встреч. Оксана Леонова, Игорь Шмарев, Котовские новости.